В тот день я возвращалась домой с учебы. Я позвонила в свою квартиру. Мама подняла домофон и, ничего не сказав, открыла дверь. Странно, ведь обычно она всегда спрашивала, кто. Ну, подумала я, бывает, может, забыла. Я зашла в квартиру, дверь почему-то была уже открыта. Я сказала: «Привет, мам!» Но ответа не было. Я решила, что она просто не услышала. Я зашла на кухню. Мама готовила мясо. Папы дома не было. Вдруг она пробормотала неестественным голосом: «Подожди в своей комнате». Хоть я не испугливых, но мне стало не по себе. Через минут 10 она позвала меня кушать. Подвинула мне тарелку, отошла и молча стояла, как каменная, пялилась на меня. Я начала есть мясо. Оно мне очень понравилось, и я сказала об этом маме. Но то, что я услышала, повергло меня в шок. Она ответила: «Тебе действительно нравится твой папа?»